Что, записывается? И всем привет! С вами я, Аристов Антон, и вы на канале Антон Аристов. Сегодня мы поиграем в игрушку под названием Сиреноголовый SCP-лес. Сиреноголовый SCP переводится с английского языка как удержать, обезопасить и еще что-то там. Сиреноголовый это, по-моему, SCP-6789. Ну, я тут в игре уже 3 уровня открыл. Всего в этой игре всего в этой игре 10 уровней. Поехали. Ой. Тут такой сиреноголовый. Все, поехали. Дурак, да как ты мог в камень врезаться? Не надо по сторонам смотреть. Надо на дорогу смотреть. Вот теперь будешь знать. Как не смотреть на дорогу. Так, тут фонарь. Включаем. Нет, мне пока фонарь не нужен. И смотрите, мы тут ошутились. Смотрите. Я там что-то видел. Чё? Так. Посмотрите, там что-то светится. Так. Сюда, походу, надо подняться, да? Как я понимаю. Так. Вот мы пришли на это место. Это же Siren Head! No! Как он нас не заметил? Точнее, не услышал. Так. За 3,5 минуты мы прошли 1 уровень. Дальше. 2 уровень. Так, все. 2 уровень. Так. Во 2 уровне появился в первый раз сиреноголовый. Ага. И смотрите. В левом да господи. В левом верхнем углу. В левом верхнем углу у нас меняются какие цифры. Это за сколько метров от нас Siren Head? Когда он за 69 метров от нас, все начинает ломаться, экран начинает ломаться на телефоне. Типа мне сама игра говорит, что Siren Head рядом. За 69 метров от меня. Смотрите, цифры уменьшаются, мы идем к нему, смотрите!
Смотрите, это капец. О, вот я вам и говорил. Это капец. Silent Head. Нет, убери свои пальцы вонючие. Все, я убегаю. Ну, что ты не сделаешь? Блин! Все, я с вами так не играю. Все, запись закончилась. Да шучу. Рестарт. Так. Блин, да я опять к нему навстречу иду я его. Я стоп закрепленный сиреной видел. А в этой игре нету столбов закрепленных сиреной, поэтому это сиреноголовый. Еще сиреноголовому дал кличку Сиренобашковый. Вот же он! О, смотрите. Что это? Что это? Да блин, он меня еще раз поймал. Да сейчас за кадром дойду до того места, где я был. Да блин, смотри, он опять мне навстречу идет. Ну, что ты мне делаешь? О! Да блин. Короче, план такой. Я быстро вырываюсь оттуда, где я зародился, в этом уровне. И быстро бегу туда, пока меня Silent Head не поймал. Вот, надо взять эту штуку. Берись. Да, я взял ее. Ну, ты где? Ты где там? Вот ты где. Блин. Кстати, а тут что-то сиреноголовый маленький в этой игре. Почему я говорю не в игре, а в игре? Что-то странно. Так. Надо найти эту штуку. О, господи. Ой, вам лучше это не смотреть. Капец, он опять за мной пришел, капец. Ну где? Где эта штука? Тут стена, граница карты. Так. Так, он где? Ага, я могу смотреть, что он ко мне приближается. Чё? Где он? Он тут. Здорово, пацан. Как дела? Нормально? Вот со мной в беседке побеседуем. Нет, не хочешь? Чего ты меня хочешь убить? Да не, нафиг, я валю. Валю отседова. Давай. Что ты мне сделаешь? Что ты мне сделаешь, гуманоид 12-метровый? Давай, покажи. Покажи, на что ты способен. Да блин. Все, это нереально. Я думаю, на сегодня хватит. В следующей серии я пройду второй уровень. На этом всем пока. До скорых встреч.